Небольшой, но мощный потолочный вентилятор DreamFan Smart 76. Компактный размер и мощный воздушный поток характеризуют модель DreamFan Smart 76. Люстра-вентилятор DreamFan Smart 76 предназначена для бесшумного охлаждения воздуха в бытовых помещениях, а также для рекуперации тепла в зимний период. Подходит для качественного потолочного освещения. Включение двигателя и переключение скоростей происходит вручную с помощью одного из шнуров переключателей. Вторым шнуром можно включить и выключить светильник с одной лампой Е14 максимальной мощностью 60 Вт. Диаметр вентилятора 76 см. Он с легкостью обдувает помещение до 10 квадратных метров. При необходимости, для вашего удобства, можно дополнительно приобрести дистанционный пульт управления или настенный регулятор скорости. На корпусе устройства расположен ручной переключатель реверса мотора, с помощью которого можно изменить направление вращения двигателя. При вращении лопастей по часовой стрелке воздушный поток направлен вниз. Такой режим рекомендуется применять в зимнее время. При вращении против часовой стрелки воздух поднимается вверх. Данный режим рекомендуется применять в летнее время.